Вы не поверите, что произошло той ночью, когда друг моего внука сидел со мной у камина. Я и сам до сих пор не могу в это поверить, хотя и прожил каждую секунду. Иногда жизнь преподносит нам сюрпризы в самые обычные моменты. Когда в доме тихо, огонь потрескивает, а простой разговор меняет твое восприятие себя. Прежде чем я начну, мне бы хотелось узнать, откуда ты смотришь, в каких городах, в каких уголках этой большой страны ты находишься. Меня всегда поражает, как истории, подобные моей, находят отклик в сердцах от Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, от крошечных городков до бескрайних полей. И если эта история хоть как-то тебя тронула, не забудь подписаться и поставить лайк. Дело не только в цифрах. Речь идет о создании круга людей, которые понимают, что значит чувствовать, помнить, открывать в себе что-то новое, независимо от возраста. А теперь позвольте мне перенести вас в тот вечер. В доме было тихо, как бывает только тогда, когда семья ложится спать. Мой внук, Мэтью, пригласил друзей на выходные. Они провели в кабинете большую часть вечера, смеясь, бросая друг другу в рот попкорн, дурацкое веселье, на которое хватает сил только у молодых. Я же был на кухне, притворяясь, что возюсь с посудой, но, честно говоря, слушал. Их смех напомнил мне о тех далеких ночах, когда дом был полон друзей моего сына, когда стены хранили отголоски юности. К тому времени, как часы приблизились к полуночи, мальчики поднялись наверх. Их шаги были тяжелыми, а голоса смягчались до приглушенных звуков ночной видеоигры. Мне тоже следовало пойти спать, но вместо этого меня тянуло в гостиную, к теплому свету камина. Я всегда любил огонь. Он дарит мне уют, тихое гудение, пляшущий на стенах оранжевый свет. То, как он наполняет тишину чем-то живым. Я устроился в своем старом кресле, накинув на колени одеяло, и позволил мыслям течь. И тут я снова услышал шаги. Я ожидала, что Мэтью спустится вниз за стаканом воды. Но это был не он. Это был его друг. «Не возражаешь, если я немного посижу здесь?» — спросил он, стоя в дверях. Отблески огня падали на его лицо. Помню, я немного удивилась. Он мог бы вернуться в гостевую комнату или остаться наверху, но вместо этого задержался там, нерешительный и одновременно уверенный. Я кивнула, указывая на диван напротив. «Конечно. Не мог заснуть?» — спросила я. Он пожал плечами, а затем слегка улыбнулся. Что-то в этом роде. Камин выглядел приятно. И вот он вошел, опустившись на диван, полный тихой энергии. Было что-то в том, как он сидел, не сутулясь, не напряженный, а просто присутствующий. Он был почтителен, но в то же время не боялся занимать место. Я поймала себя на том, что наблюдаю за ним, как за незнакомцем в приемной, с любопытством, невольно проявляемым к этому. Какое-то время мы почтительно молчали. Камин наполнял комнату своим потрескиванием и размахом. Тени мелькали на стенах, и я чувствовала, как жар разливается по пространству между нами. Мои руки лежали на краю одеяла, и я подумала, не нарушить ли молчание. Прежде чем я успела что-либо сказать, он заговорил. «Знаешь, Мэтью много о тебе говорит», — сказал он тихим, но ровным голосом. Это заставило меня тихо рассмеяться. «О Боже! Надеюсь, только о хорошем. В основном», — сказал он с улыбкой. Затем, помолчав, он добавил: «Ты — самый сильный человек, которого он знает». Я не была к этому готова. У меня неожиданно сжалось горло. Столько лет я поддерживала эту семью, была надежной опорой во время штормов, и все же услышать это в словах моего внука, сказанных его другом, было странно близко. «Не знаю», — ответила я, с улыбкой отгоняя эту мысль. Но внутри это засело глубоко. После этого мы сначала медленно говорили о школе, о его семье, о мелочах, которые не имели значения, и о важных вещах.
Он задавал мне вопросы не из вежливости, а из искреннего интереса. Как долго я живу в этом доме? Всегда ли мне нравилась зима? Каково это — растить здесь семью? Каждый ответ приводил к новому вопросу, и вскоре я поняла, что делюсь историями, которые не рассказывала вслух годами. Я рассказала ему о ночах, которые не сплю в ожидании возвращения сына. О тревоге, которая никогда не покидает материнское сердце. Я рассказала ему о муже, которого давно нет, и о том, как камин когда-то был нашим местом, где мы сидели и мечтали. И он слушал. Слушал по-настоящему, не рассеянно кивая, как человек, ждущий своей очереди заговорить, а всем своим присутствием, не отрывая от меня глаз. Где-то посреди всего этого я забыла, что он друг моего внука. Он был просто молодым человеком, сидящим рядом со мной, соединяющим годы разговорами и уважением. Он долго смотрел на меня, и я увидела, как что-то смягчилось в его глазах. «Может быть, поэтому я и пришел сюда вчера вечером», — тихо сказал он. Тогда я этого не осознавала, но, возможно, мне это было нужно. Нужно. Кто-то вроде тебя выслушал. Его слова наполнили комнату нежностью, которой я не ожидала. Я чувствовала себя одновременно польщенной и уязвимой, словно он проник в ту часть меня, которую я обычно скрывала. Не задумываясь, я протянула руку, нежно положив свою на его. Это был простой жест, но он нес в себе больше, чем могли бы выразить слова. Он не вздрогнул, не отстранился. Вместо этого он слегка повернул свою руку, ровно настолько, чтобы моя рука покоилась в его руке надежнее. Камин потрескивал, и на мгновение внешний мир исчез. Остались только тепло его руки, сияние пламени и тихое осознание того, что между нами что-то растет, что-то нежное, чего никто из нас не ожидал, но никто не мог отрицать. В конце концов я отдернула руку, не из сожаления, а из уважения к той хрупкой грани, по которой мы шли. Но прикосновение все еще оставалось на моей коже, в моей груди, в ритме моих мыслей. Когда Мэтью вернулся, шумный и полный вечерних историй, мгновение исчезло. Мы вежливо улыбнулись, как будто ничего не произошло. Но в глубине души я знала лучше. Что-то изменилось. Что-то началось. И, лежа в ту ночь в постели, глядя в потолок, пока дом снова погружался в тишину, я не могла избавиться от этой мысли. Давно я не чувствовала себя такой живой. Последующие дни были наполнены техой интенсивностью, которой я не ожидала. Словно отблеск огня тех первых ночей просочился в дневной свет, окрашивая каждый разговор и каждый взгляд. Я замечала мелочи, как он делал паузы перед тем, как заговорить, как задумчиво наклонял голову, когда слушал, как на его лице появлялись легкие улыбки, когда он заставал меня врасплох. Жизнь имела свой ритм, но теперь в ней появилось мягкое подводное течение, которое струилось между нами двумя, хотя никто из нас не мог его распознать. Однажды днем у Мэтью были планы с друзьями, и я снова оказалась одна в гостиной. Огонь давно сменился теплым золотистым солнечным светом, льющимся сквозь окна, но чувство ожидания осталось. Оно не было осознанным. Я не говорила себе, что жду. Я просто знала, что замечу его появление. Как будто на ку. Он это сделал. Он вошел с книгой, которую читал, и устроился на том же месте на диване. Он поднял взгляд и поймал мой взгляд, и на его лице появилась та самая легкая понимающая улыбка, та самая, которая заставила меня почувствовать себя увиденной так, как я не чувствовала годами. «Я подумала, что сегодня попробую почитать у камина», — сказал он. «Кажется, это уместно». Я кивнула, откидывая прядь волос с лица. Так и есть. Что-то в этом свете заставляет все остальное на мгновение померкнуть. Он посмотрел на меня, потом в упор посмотрел на меня, и я почувствовала волну тепла, которую не могла объяснить. Не то чтобы влечение, хотя я и тихо это осознавала, но что-то более глубокое чувство, что меня узнают, поймут
ценят. И в этом узнавании я нашла нежность к нему, к его молодости, к его честности. Мы говорили о книгах, об историях, которые сформировали нас, о персонажах, которые казались нам товарищами, а не чужаками. Его вопросы были мягкими, но проницательными, из тех, что заставляли остановиться и по-новому взглянуть на собственные мысли. Он спросил меня о моих любимых, и, пока я говорил, я понял, что делюсь чем-то большим, чем просто предпочтениями. Я делился частичками себя, о которых не говорил вслух десятилетиями. В какой-то момент он закрыл книгу и откинулся назад, прослеживая взглядом узоры солнечных бликов на полу. «Я завидую тебе», — тихо сказал он. Я моргнул, пораженный. «Завидуй мне». «Как же так?» Пожал он плечами. «Смесь застенчивости и честности. Ты так много видел и все же находишь красоту в мелочах. Думаю, большинство людей теряют это с возрастом. Но не ты. Ты замечаешь. Ты заботишься. Ты находишь связь». Эти слова пробудили во мне что-то. Гордость, да, но и тихую печаль. Были годы, когда я терял из виду эти мгновения красоты, погружаясь в ответственность, горе и рутину. Услышав его слова, я осознал, как много я хранил в себе, как много мне еще предстоит отдать и как редко кто-то это замечал. Я потянулся за чаем и сделал медленный глоток, позволяя теплу разливаться по телу. «Спасибо», — тихо сказал я. «Слышать это очень много значит. Иногда я тоже забываю. Но, возможно, именно умение замечать, даже в самых незначительных мелочах, помогает нам жить». Он кивнул, взгляд был нежен. «Именно». После этого мы погрузились в уютное молчание. Оно не было пустым. Оно было полным понимания. Я обнаружила, что изучаю черты его лица, движения его рук при жестах, едва уловимые интонации его голоса. Я не осознавала этого, но между нами возникла какая-то близость, не через слова или прикосновения, а через сам факт настоящего присутствия друг для друга. Позже, когда дневной свет сменился вечером, он подвинулся ближе на диване. Совсем чуть-чуть, почти незаметно, я почувствовала, как тепло коснулось моей руки, и мое сердце замерло. Не от тоски, а от осознания. Осознание того, что жизнь может удивить тебя самым неожиданным образом, и что даже в свои 50 с небольшим я ощущал редкие и драгоценные проблески связи. «Ты делаешь этот дом больше», — тихо сказал он, словно проверяя слова перед тем, как произнести их. Я тихо рассмеялся, покачав головой. Думаю, это всегда было важно. Я просто не замечала этого, пока кто-то не напомнил мне об этом. Он улыбнулся, и этот простой разговор имел глубокий смысл, который я не могла объяснить. Да, было взаимное уважение, но также и тонкое признание чего-то невысказанного. Общее понимание того, что некоторые связи не подвластны времени, что некоторые связи достаточно редки, чтобы ценить их, а не называть. Когда огонь в камине снова зажегся тем вечером, отбрасывая тени на стены, я кое-что поняла. Такие моменты мимолетны. Их нельзя заставить или ускорить, их можно только почувствовать или лелеять. И я чувствовала их. Каждое слово, каждый взгляд, каждую тихую паузу. Я открыла в себе новый слой, который все еще можно было тронуть, который все еще можно было коснуться другого человека, который все еще был открыт чуду связи. К тому времени, как ночь опустила на дом свой глубокий бархатистый занавес, мы сидели ближе друг к другу, чем прежде, разговаривая тише, положив руки на колени, близко, но не соприкасаясь. Комната была полна невысказанного понимания, знания, что жизнь подарила мне подарок. Кого-то, кто увидел меня такой, какая я есть на самом деле, без ожиданий и осуждения. Кого-то, кто напомнил мне, что никогда не поздно чувствовать полностью, глубоко и с уважением. И, лежа в ту ночь в постели, глядя в потолок,
Пока дом дышал вокруг меня, я ощущала спокойную уверенность. Это был не мимолетный момент, не пустая встреча. Это была связь, хрупкая, прекрасная и глубоко живая. Последние выходные его визита пришли с каким-то тихим напряжением, в котором никто из нас не признавался открыто, но которое чувствовали оба. Дом почему-то казался меньше, стены хранили воспоминания последних дней, словно секрет, которым мы не были готовы поделиться. Я провела утро, занимаясь грудью, поправляя подушки, проверяя, все ли на месте, но мои мысли постоянно возвращались к нему, к его присутствию, к его тихой заботе, к тому, как он заставлял меня чувствовать себя одновременно видимой и непринужденной. Мэтью большую часть дня был с друзьями, оставив гостиную пустой, если не считать нас двоих. Он намеренно остался в стороне, я думаю, хотя никто из нас не произнес этого вслух. Он устроился на диване, словно тот всегда был его местом, и почти сразу же встретился со мной взглядом. «Я не хочу, чтобы эти выходные заканчивались», — тихо признался он, нарушая повисшее между нами молчание. Я почувствовала острую боль в груди, смесь понимания и горько-сладкого осознания того, что все хорошее рано или поздно меняется. «Я тоже», — прошептала я. «Но даже конец несет в себе нечто ценное, если мы позволим ему». Он кивнул. Его взгляд был твердым. «За последние несколько дней я узнала от тебя больше, чем могла себе представить. О терпении, о том, как замечать, о самой жизни». Я улыбнулась, чувствуя тепло огня в камине, отражающееся в наших глазах. «И мне напомнили», — тихо сказала я, «что у связи нет срока годности. Что иногда, даже когда кажется, что годы прошли, жизнь дарит важные моменты». Мы говорили тогда, медленно, неторопливо, о том, чем еще не поделились, о страхах, мечтах, о бремени опыта и о свободе, которая приходит, когда кто-то, наконец, слушает без осуждения. Между нами была уязвимость, редкая честность, которая заставила мое сердце переполниться так, как я не чувствовала десятилетиями. В какой-то момент он протянул руку и нежно положил ее рядом с моей на подлокотник дивана. Не для того, чтобы заявить о своих правах, а для того, чтобы соединиться. Я позволила своей руке замереть там, почти дрожа от осознания. Это было тихое подтверждение, простой жест, но в нем была вся интенсивность всего, что мы разделили за эти несколько мимолетных дней. Камин потрескивал, и комната, казалось, зависла в хрупком равновесии между молодостью и опытом, между прошлым и настоящим, между тоской и сдержанностью. Тогда я поняла, насколько редка такая связь. Не мимолетное влечение, не поверхностная близость, а нечто более глубокое, встреча сердец и умов, которая изменила нас обоих, пусть и тихо, пусть и неуловимо. Он посмотрел на меня, не отрывая взгляда от моих глаз, и тихо сказал: «Ты показал мне, что значит по-настоящему слушать, по-настоящему видеть кого-то. Не думаю, что когда-нибудь забуду это». «Я тоже не буду», — призналась я. Все это был подарок. После этого мы долго не разговаривали. Слова были не нужны. Тишина была полной благодарности, полной понимания, полной невысказанного признания того, что жизнь неожиданно открыла дверь для нас обоих. Я чувствовала, как тяжесть прошлого и обещания настоящего смешиваются в комнате, создавая тихую симфонию эмоций, которую не могли заглушить ни возраст, ни обстоятельства. Когда вечер сгустился, Мэтью вернулся домой с историями прошедшего дня, и смех разливался прошлись по коридорам, и жизнь вернулась в привычный ритм. Но связь между нами оставалась, тонкая, но нерушимая, словно нить, пронизывающая гобелен выходных. Когда пришло время уходить, я проводила его до двери. Ночной воздух был свежим, пах сосной и землей, и я почувствовала дрожь, никак не связанную с температурой. «Спасибо», — сказал он ровным голосом, но пронизанным чувствами, которые мы оба испытывали, за все. За то, что выслушали, за то, что поделились, за то, что были здесь. Я улыбнулась, чувствуя,
как в уголках глаз наворачиваются слезы. «Спасибо, что пришел», — тихо сказала я. «За то, что напомнил мне, что жизнь все еще преподносит сюрпризы даже в 55 лет». Он замолчал, словно желая сказать что-то большее, чем просто кивнуть, и шагнул в ночь. Я смотрела ему вслед, чувствуя, как тяжесть момента медленно опускается мне на грудь. Да, это был конец, но и начало. Начало более глубокого понимания себя, неожиданных даров жизни, ценности связи вне зависимости от возраста и обстоятельств. Вернувшись в тепло гостиной, я снова опустился в кресло у камина. Огонь мягко пылал, его угли отражали тихую энергию, все еще царившую в комнате. Я думал о прошедших днях, о разговорах, смехе, молчании и нежной, невысказанной связи, которая зародилась. Жизнь умеет удивлять нас, даже когда мы думаем, что знаем все ее повороты. И иногда эти сюрпризы тихие, едва заметные и глубоко преобразующие. Сидя там, укутавшись в плед, в мягком свете огня, я ощущал покой, которого и не подозревал, что упускаю. Впервые за долгое время я полностью осознал возможности связи, глубину взаимопонимания между двумя людьми, которые встречались на протяжении поколений, но нашли общий язык в простых жизненных истинах. Уважение, честности и готовности по-настоящему увидеть друг друга. И в этот тихий миг я поняла, что история тех выходных — это не просто встреча, дружба или даже связь. Это история о том, как я заново открыла те части себя, которые терпеливо ждали, когда кто-то заметит, кто-то пробудит тепло, которое, как мне казалось, угасло. Когда угли костра догорели до мягкого сияния, я улыбнулась, зная, что жизнь в своей тихой и непритязательной манере подарила мне один из самых драгоценных даров. Напоминание о том, что никогда не поздно быть увиденной, чувствовать глубоко и обрести значимую связь, независимо от возраста. И с этим я позволила ночи окутать меня, полной благодарности, размышлений и тихой радости от того, что я действительно прожила момент, который останется в моем сердце навсегда. Никогда.